Так как мы и обещали, мы начинаем осенний сезон, осенний сезон 2011 года. Если коротко хочу сказать, действительно, мы в этом году хотим запустить один из проектов, который имеет название «Король Миксфайта». Это уникальный проект, потому что в мире по такой формуле еще никто не проводил. Но это даст возможность как можно больше людей привлечь к принятию решений по формированию пар. То есть, как бы в двух словах скажу, что главный претендент будет определен фан-клубом лиги, а его соперники – это три человека. Они во время турнира будут представлены, и уже сами люди смогут принимать решение, кто же будет на этом турнире защищать или отстаивать титул короля миксфайта. Этот турнир будет систематический, он будет проходить не менее одного раза в месяц фактически, поэтому будет очень интересно, я, пользуясь случаем, всех вас, вас приглашаю. Ну и, конечно же, главное событие, то, что мы начинали еще в том году, это международный гран-при М1 Украины, где принимало участие 8 сильнейших команд из 5 стран, Следующий этап это будет э, в Минске мы проводим наша организация э, и соответственно э, это будет полуфинал и финал будет э, скорее всего не в конце года а в начале следующего года